В этом уроке я продолжаю тему «Обязательные базовые навыки». Если вы не умеете шить или шили, но очень мало, этот цикл видеоуроков для вас. В процессе работы время от времени у нас возникают ситуации, когда нужно заменить иглу. В этом небольшом уроке я хочу вам показать, как это можно сделать не только на такой машине, как у меня, но и вообще на любой. Во-первых, хочу объяснить некоторые ситуации, в которых нужно заменить иглу. Прежде всего, игла сломалась, или игла согнулась, или затупилась. Как мы понимаем, что игла затупилась? Она начинает бить ткань. На ткани можно увидеть на материале от места прокола иглой, как бы стрелочка, такой нитка потянулась и потянула за собой, получается, то есть игла опустилась и потянула за собой одну из ниток. Вот, и получается как бы стрелочка такая. Но до такой ситуации лучше не доводить и менять иглу заранее. При пошиве каждого нового изделия, во всяком случае, то, что касается нарядов для торжеств, например, я, прежде чем шить какое-то новое платье, вначале меняю иголку. Той иглой, которой я шила предыдущее платье, я не шью. Итак, вот такие как бы основные причины. Также причиной может быть: просто нужно заменить иглу на более тоненькую или на более широкую, то есть размер иглы поменять для работы. Итак, как это сделать? Возьмите, пожалуйста, в руку иголку. У вас должна быть сменная игла в наличии. Не одна, а хотя бы несколько. К машине, когда вы покупаете даже самую простую бытовую машину, во всяком случае у нас это так, предусмотрено в комплекте с вот этими сменными лапками предусмотрены и запасные иголки, как минимум одна или несколько. Если у вас таких нет, то, пожалуйста, приобретите себе набор иголок сменных именно для машины. Значит, что нужно сделать? В первую очередь берете в руку и смотрите. В ней должен быть только с одной из ее сторон длинный желобок. Он начинается от отверстия, сквозного отверстия, куда мы обычно протягиваем, через которое мы обычно протягиваем нитку, и вверх до вот этого цилиндра. Длинный. Можно даже вставить, я как бы вставляю ноготь, и он так, типа как по рельсам едет. Такое вот сравнение, для того, чтобы вы точно понимали, о чем идет речь. Очень-очень маленький этот желобок, очень узенький, и насколько хорошо будет на видео, мы еще пока не знаем. Так что он с одной стороны. Вы должны посмотреть, где такой же желобок находится сейчас в вашей машине. Он спереди или он сбоку. И запишите себе где-то. И вот когда вы будете вставлять свою иглу, именно либо спереди, либо сбоку должен находиться у вас всегда этот желобок. Например, в этой машине у меня спереди, в другой, в промышленной, у меня сбоку. Как у вас, вы должны запомнить, как у вас. Дальше. В машине есть винт. Этот винт я могу открутить даже и руками. Если вы в своей машине не можете открутить руками, значит, вам понадобится одна из отверток. И отверткой этот винт вы откручиваете. Вынимаете старую иглу и вставляете новую. И смотрите, где у вас находится этот желобок длинный. Чуть-чуть помогаю отверткой, слегка, чтобы игла вошла вверх до упора. И закручиваю винт. Тоже до конца, крепко. Все, можно заправлять верхнюю нитку и шить. Проверяете, как шьет. Любой шов прошиваете, и, в общем-то, на этом и все. Также еще одну ситуацию хочу объяснить, когда может возникнуть ситуация в замене иглы. Например, вы работаете с трикотажем. То есть существует два вида машинных игл. Обычная игла и игла для работы с трикотажем. То есть если вы садитесь работать с трикотажным полотном, вы меняете на трикотажную иглу. В чем разница? Вот так я беру иголку, вот у меня обычная игла, вот у меня игла для работы с трикотажем. Смотрю, они вроде бы как бы одинаковые, но на самом деле обычная игла заканчивается острием,
а трикотажная как бы шариком. То есть она так сделана, то ли вылита, то ли подпилена так, что она как бы округлена. То есть такой как бы шарик есть на конце. Ну вот так вот смотришь, вроде бы одинаковый, но в действительности результат получается разным. Я, например, на самом старте своей профессиональной деятельности, когда не знала о существовании трикотажных игл, обычной иглой села шить трикотаж, потом впоследствии пошли от места прокола иглой вверх стрелки. Стрелки подобные тем, как у нас идут на колготах. Не сразу, а после стирки. На одном изделии, потом на втором я стала задумываться, в чем причина. А когда уже пошла проходить обучение, непосредственно мой преподаватель мне рассказал такой маленький секрет, что оказывается для трикотажа есть трикотажные иглы. На этом все. С вами была Алена Пекур, дизайнер нарядов для торжеств. До встречи в новых видео.